С прилавков аптек должен исчезнуть препарат от кашля Эриспал. Соответствующее распоряжение издал Федеральный Росздравнадзор. По предварительной информации, содержащийся в лекарстве фенспирит может плохо влиять на здоровье сердца. В Новгородской области рекомендации уже начали исполнять. Никак не скажется. Большой выбор есть. Да, есть выбор большой в аптеках. Действительно, придется брать что-то другое, ведь теперь Эриспал изымают из обращения. Ряд новгородских аптек на постановление Росздравнадзора отреагировал очень быстро. Уже сегодня утром Эриспал в них не продают. Наша программа компьютерная позволяет сразу в сети забраковать, и во всех точках данный препарат уже из сети не может выйти. То есть продать при всем желании в аптеке его уже не сможем мы. Дальше все просто. Упаковки с таблетками и сиропом собирают, переносят в карантинную зону. На всю процедуру уходит 5-10 минут. А после вместе с документами препарат возвращает поставщику. Кстати, и до запрета в очередь за этим лекарством новгородцы не выстраивались. Препарат рецептурный, да и нужен он был не очень часто. Судя по продажам, чаще всего назначался сироп для детей. В месяц, допустим, взрослый препарат, это таблетированная форма, штуки 3, наверное, у нас в упаковочке идет. Детская форма 10. Наша телекомпания обратилась за комментарием к представителю производителя французской лаборатории Servier. Официальный ответ – все дело в результатах исследований. Препарат оказывает вероятное воздействие на сердце. И хотя клиническая значимость полученных результатов установлена не полностью, меры предосторожности все же решили принять. Специалистам здравоохранения предписано остановить назначение лекарственных препаратов Эриспал и проинформировать пациентов об альтернативной терапии. Кстати, производят препарат с 1973 года. За все это время зарегистрировано всего 5 случаев аритмии. Смертельных исходов нет.